С вами Лидия и Терри. Всем приветик и приятного дня, чтобы у всех все было хорошо. Сегодня очень прекрасный день, и мы посетили парк, который называется Флоренс Робисон. Один из самых спокойных природных парков в городе Батлграунд, штат Вашингтон. Это, конечно, Америка. Он пользуется популярностью у любителей наблюдать за птицами, фотографов и семей, предпочитающих тихие прогулки. Немного о парке. Площадь больше, чем 2 гектара, то есть около 5,5 акров. Этот парк был открыт 16 сентября 2002 года. На территории парка расположены 3 небольших пруда, заболоченные участки и асфальтированная пешеходная дорожка, скамеечки и живописные растения. Какие птицы обитают и посещают это место? Утки, гуси, кряквы, канадские казарки, большие голубые цапли, зимородки, красноплечие черные трупиалы, дрозды, гаечки, певчие овсянки, чижи, мексиканские чечевицы, дятлы, сойки, вороны, ласточки, колибри. Это место особенное. За одно посещение можно увидеть от 20 до 40 различных видов птиц. Также можно встретить мелких животных – белок, кроликов, енотов, подвязных змей, безобидных, лягушек, черепах, иногда греющихся на бревнах, стрекоз, бабочек. Особенно оживленно в этих заболоченных местах весной и в начале лета, когда птицы гнездятся, а лягушки громко-громко квакают. Вот так. Парк Флоренс Робисон – прекрасное место для тех, кто любит спокойные прогулки. Можно кормить и наблюдать за птицами, особенно когда маленькие детки кормят птиц. Радость на их лице поднимает настроение и, конечно, красивое место для фотосъемок.
На днях я навестила свою двоюродную сестренку. Я ее очень люблю. Каждый раз, когда я прихожу к ней в гости, меня восхищает невероятное разнообразие прекрасных цветов, которые она выращивает с такой любовью и заботой. В ее саду царят красота, яркие краски и умиротворение. Это место всегда дарит мне улыбку. Мне захотелось поделиться с вами фотографиями этих чудесных цветов. Надеюсь, они поднимут вам настроение, так же, как подняли его мне. Приятного просмотра!